Коли святий дух зійшов на апостолів, вони розмовляли різними мовами. Сьогодні серед різних релігійних деномінацій є таке поняття, як дар мов, коли під час молитви віруючі говорять слова іншими мовами. Чи це той самий дар, чи щось інше? Ми запитаємо про це у священнослужителя під час духовного сніданку. Приєднуйтеся до нас. Сьогодні з нами в нашій студії Фелікс Понятовський, священнослужитель, доктор Богослів'я. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, Феліксу, що ви завітали сьогодні до нас. Ми сьогодні хотіли поговорити про ось таку а, тему, яка є досить дискусійною в певних колах. І було б. Цікаво розставити все ж таки всі крапки над її, що говорить Біблія з цього приводу. Отож, в Біблії, як я вже сказав, неодноразово згадується, що апостоли от, з Ненацька, перші християни, так, Ненацька отримували ось цей дар інших мов, російської мови іних язиків, як їх ще називаються. Що ж це за здатність така? Розкажіть, будь ласка. Так, дійсно, да, об там говорить священне писання. І треба сказати, що в научної літературі феномен отримав назву Ґласавалії. Uh -huh. Это способность говорить на э, других языках, непонятных, незнакомых языках, uh -huh. так как это сегодня э, есть в некоторых церквях и в некоторых конфессиях. И э, надо сказать следующее, что действительно э, корни этого феномена они уходят э, в день Пятидесятницы. Ну так, сам этюдий. Да, на 50-й день после вознесения Иисуса Христа. Э, после воскресения Иисуса Христа, простите, апостолы были единодушны вместе, и на них сошел Святой Дух, и они начали проповедовать. Об этом написано в книге Деяния Апостола во второй главе. И вот когда они проповедовали, каждый из тех, которые слушали… Там их... да, угу. а там было собрано очень большое Богато. количество людей, причем это были люди, они пришли на праздник, на поклонение в… Иерусалим на праздник Пятидесятницы, и они пришли с разных-разных мест, вот а, они были, скорее всего, иудеи, но это были уже иудеи, которые жили в диаспоре и которые уже не знали, скорее всего, ни арамейского, ни еврейского языков. Возможно, они могли поговорить по гречески, но не все. И угу. вот произошло чудо. То есть каждый из тех, кто слушал апостола в этот день, в частности апостола Петра, они понимали его на своем родном наречии и на своем родном языке. То есть он говорил одни мовою, а да. все чули да. разные мовы. Да, так и получается. Чи он говорил в разными ну, это сложно, сложно сказать, да. То есть он говорил, вот, а все понимали его так, как Само будто так. бы он говорил на их родном, на их родном угу. языке. Угу. То есть, и вот этот вот феномен, это, это, вот, да, это было проявление Духа Святого, угу. потому что люди все удивились этому. Вот. И сначала они как бы не понимали, что это такое происходит, потому что не только Петр заговорил, но и многие другие заговорили. Он, когда он начал разъяснять и говорить, что это действительно дар свыше, это исполнение uh -huh. пророчества Иаиля, которое записано во второй главе книги пророка Иаиля, то ä, понятно, что люди, они уверовали в этот день и сказано, что около 3000 присоединилось к церкви. Uh -huh. вот, э, Потом интересно то, что э, да, и в этот момент надо сказать, что действительно вот этот вот дар языков, говорение на других языках, оно было важно, чтобы многие люди из разных стран, они могли четко понять ту вещь, которая была сказана, угу. и принять ее. То есть, uh, все-таки, это были мовы, вот такие людские мовы, которыми говорили э, те люди, которые пришли тогда на церковь. Есть еще одно место в Священном Писании, это первое послание к Коринфянам. Так. И э, первое послание к Коринфянам, 14 глава. Uh -huh. И здесь э, апостол Павел, он э, пишет письмо Коринфской Церкви, и в этом письме Коринфской Церкви он упоминает ряд проблем, которые возникли в Церкви. И, в частности, одно из одна из проблем, которая была в Церкви, это проблема духовных даров. И вот в церкви был такой феномен, что они говорили на иных языках. Но причем, когда они говорили на иных языках, это не были языки, которые были понятны людям. Да, людям. Потому людям, что так? они здесь об этом свидетельствует текст в Евреяма Писания. Они говорят о том, что они говорили на ангельских языках, то есть угу. язык, который они сами же не понимали. И вот здесь для того, чтобы понять вот то, что происходило там в Каринской церкви, необходимо понимать сам вот контекст всего э, этого послания. Mm -hmm. Дело в том, что Каринская церковь, надо сказать, это была церковь, скажем так, проблемная. Вот не случайно апостол Павел туда написал три послания. Два из которых они сохранились у нас, а третье послание. Чаще было такое Да, оно не сохранилось, либо некоторые богословы считают, что часть этого послания была включена во второе послание. То есть второе послание содержит себе два послания. то есть проблем выставлялось, потому что и раз Павел писал так часто послания к этой церкви, это означало, что там были достаточно такие серьезные проблемы. он его мало написал. Да, да не вот Одна раза. из проблем, которая там была, это как раз непонимание духовных даров. Именно поэтому Павел посвящает несколько глав этого послания как раз вопросу духовных даров. Угу. Что такое духовные дары? И, скорее всего, как мы можем понять, какая была ситуация, некоторые из членов этой церкви они как бы кичились или гордились тем, что вот они имеют этот -дар. этот дар говорения угу. на языках. И они, возможно, даже пренебрегали другими людьми, которые, например, этого дара yeah, не имели. Mm -hmm. И вот смотрите, что говорит апостол Павел. Апостол Павел в послании к коринфянам, он, по сути дела, их упрекает и говорит, слушайте, вот вы так гордитесь этим, а на самом деле не об этом нужно ревновать. Mm -hmm. То есть не, не ревнуйте об этих дарах, а, он говорит, ревнуйте о дарах духовных. И далее вся 13 глава, это известная глава, Первое послание Кринфина, Про... она говорит о любви. Про... То есть Про... самый большой дар, к которому должен стремиться христианин, и это самый большой дар Святого Духа, который только может быть, это как раз дар любви. И по сути дела, на самом деле апостол Павел в этом послании, он даже упрекает их за то, что они говорят на иных языках они ревнуют о самом вот таком вот большом даре. Ну, а выходит так, что все-таки тут уже мы имеем справу с реально такими незрозумимыми для людей мовами. Ну, судя по этому, да. Угу. Вот. но ну, а здесь есть еще один такой момент. Дело в том, что э, сейчас есть некоторые как бы группы христиан, которые тоже… Э, Практикуются. Практикуют это. И более того, они э, делают это как бы знаком или символом. То есть символом того, что они имеют Святого Духа, и Дух Святой не зашел на этого ну, а Но смотрите, если, реально это є дар Святого Духа, если реально люди могут говорить ось такими вовами ангельскими, как сказано, так, то ну, что тут плохого? И вообще, ну, для чего вообще это? Ну, в том-то и дело, что апостол Павел в послании к Коринфянам, он и говорит, что какой смысл говорить на языке, которым вы не, не понимаете. И он говорит это не думаете о и пророчестве? И... То есть, если вы хотите получать какое-то откровение свыше, то угу. вы должны понимать, о чем идет речь. Более того, я хотел бы закончить мысль. мысль. Дело в том, что нигде в Писании не, не сказано, что вот это говорение на иных языках, оно является вот символом настоящего христианства, символом сошествия Святого Духа или еще чего-либо подобного. Мы знаем известное изречение Иисуса Христа в Евангелии Тиан, где он говорит, что Потом узнают все, что вы мои ученики, если вы... иматы любовь между собой. Не говорит о том, что вы будете говорить на иных языках, поэтому угу, будут цикл. узнавать, что вы будете мои ученики, угу. но будут узнавать, что вы мои ученики, если вы будете иметь любовь между собой. То есть вот это вот и самый главный дар, к которому должны э, стремиться христиане. Угу. Ну, доброе аллату, Дима, на запитання. Все же, еще такой дар э, присутний что это реально дар Святого Духа. Для чего он? Потому что, ну, возможно, я ошибаюсь, но моя думка в том, что каждый дар Святого Духа… Имеет какую-то цель. …мает какую-то Для чего это нужно? А тут вот для чего? Для чего но, на самом деле, вот эти языки, которые были в Каринской церкви, есть много споров по поводу того, что это были за языки. Потому что апостол Павел говорит, если я говорю языками человеческими или ангельскими, угу. то, есть, скорее всего, это могли быть и человеческие языки, Языки, и кто-то, возможно, из членов церкви претендовал на то, что это язык был ну, ангельский язык. То есть которого... совершенно неизвестно, что это реально был ангельский язык. Да, да, было. да. То есть мы, мы не знаем точно. Есть, существует такая ну, как бы проблема вообще в интерпретации посланий. И эта проблема заключается в том, что послание можно сравнить, знаете, как если бы человек говорит по телефону, и мы слышим только одного человека. Uh -huh. И вот в данном случае это как раз такая ситуация. То есть мы знаем, что говорит им апостол Павел, но ситуация была та, что Павел, который находился в это время в Эфесе, он получил какие-то сведения от Каринской церкви. То есть он получил какое-то послание, возможно, от них, и ответом на это послание послужило его письмо, написанное Керенфянам. Uh -huh. Вот, и мы не знаем точно, какая там была ситуация. Мы можем только догадываться, реконструировать эту ситуацию, но точно знать, что там происходило, мы мы до конца не можем. Uh -huh. Поэтому существует много разных теорий насчет того, что это были за языки. Вот некоторые говорят, что это были языки э человеческие, некоторые говорят, что это были языки ангельские. Но мы точно до конца знать этого. Ні, От, Однозначно не маємо відповіді. Ну добре, як сьогодні От, як сьогодні до цього ставитися взагалі? Тому що багато хто зустрічаючись ось таким, з такими дарами, ну, не віруючи, скажімо так, люди, угу. які приходять до церкви, де говорять іншими мовами, вони дивуються і в якійсь мірі навіть лякаються. Ось, як взагалі до цього ставитися? І як взагалі отримати, і чи потрібно отримувати ось такий дар? Ну, Мені кажеться, що потрібно відноситися к цього точно так. так же, как об этом сказано в Писании, как об этом а говорит апостол Павел. Он як? говорит «ревнуйте о дарах духовных». Так. То есть не нужно вообще, мне кажется, на, вот именно на этом даре, потому что бывают ситуации, когда многие, как я уже сказал, ставят это как бы признаком или знаком того, что человек получил Святой Дух. На самом деле это не является знаком того, что человек получил Святой Дух. А в другом месте послание к галатам апостол Павел говорит, что является плод Святого Духа. Это mm -hmm. любовь, радость, мир, долготерпение и так далее. Он перечисляет эти качества. Mm -hmm. И вот видите, везде, но в первую очередь, он упоминает это качество плода, это любовь. Mm -hmm. То есть мы должны стремиться вот жить этой христианской жизнью. И Господь все остальное, Он просто добавит. Угу. Ну і ще хочу повернутися до того дару, який був у, перш... у день п'ятдесятниці. Да. Чи відбувається таке сьогодні? Чи це все ж таки от тільки було дано для перших Конечно. християн? Я не можу, може быть, привести привести якихось таких вот, ну, конкретних прикладів? Да, конкретних ну, я знаю, що буває таке, що чоловік, ну, Понимает, то есть он тоже получает весть от Бога, и он понимает то, что, например, написано было как бы на другом языке. То есть э, такие примеры они в любом случае есть, и Господь он хочет, чтобы его весть она была доступна для каждого человека на каком угу. бы языке он ни говорил. И угу. это самый главный смысл вот этого чудо, которое произошло в день Пятидесятницы. То есть тот факт, что апостолы говорили на других языках, это означало, что весть Евангелия, она теперь предназначена для всех народов. Угу. Если раньше э, евреи считали, что эта мессия только должен быть для избранного народа, и только для евреев угу. это должно угу. быть теперь же, это чудо, оно показывает. Теперь Евангелие, оно не ограничено никакими языковыми барьерами, не ограничено никакой территории. Оно должно распространяться для всех народов по всему лицу земли. И вот это самый главный смысл, почему вот именно это чудо было дано в день Пятидесятницы. Угу, зрозуміло. Тобто, все ж таки, все, що робить Бог, воно має якусь мету і е, має ось цей смисл, саму суть, для чого взагалі ось ці духовні дари. І дійсно, завдяки тому, що дає Господь, цим духовним дарам, все ж таки церква зростає, церква укріпляється. І та місія, яку ставить Ісус перед церквою, вона виконується завдяки тому, що Він робить. Дякую за цікаву розмову. Я розумію, що тема досить глибока, і можна про це ще багато говорити, але, на жаль, наш час Межений, uh, приходите до нас ще. Спасибо. Что ж, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про Дар інших мов, як до неї ставитися, як це розуміти, і що було тоді у перших християн, що це за дар і для чого Бог його е, дарував. Нам допомагав священнослужитель Фелікс Понятовський. Якщо у вас залишилися запитання, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Наші оператори, наші священнослужителі готові відповісти на ці запитання. Ми готові молитися за ваші проблеми, тому звертайтеся до нас в будь-який час. Зараз у нас невеличка пауза, але буквально через кілька. кілька хвилин ми повернемося до студії, тому залишайтеся з нами.